Вообще дизон, я не знаю, считается. А как... за что вы попали? За недодкованную поведение. Mm. Ну как бы так. Они написали, что неткованный поведение. А сколько дали суток? 14. Ну, какие сутки вы находите суток? Ну, вот это 10. 11. 11 сутки. Когда были последний раз дизопы? Полгода назад. статья по которой была 186. 2. 115. 2. Замечание на условиях содержания памяти. Да Ну, посмотрите, ну, вот сегодня вот эта доска была оторвана. Вот, она, она полностью была, это уже вот прошли, сделали вот перед вами. Вот, доска была, вот, смотрите, все оторвано. Нары... Ну, вот все оторвано. Краник, ну, я понимаю, я краник, они меня... воскресенье я голодую. Почему? Потому что у меня проблема с желудком, что я не съем, рыгаю, рыгаю. Обращаюсь к врачу, вот так пришел Василий Васильевич, что с тобой? А, понятно. Они даже не смотрят ножку, там, чем-то меня колят, он, это самое, все заколото. Закалывают меня, закалывают, закалывают. Я говорю, скажите, что со мной хотя бы происходит. Они мне ничего не говорят, что со мной происходит. Скажите, пожалуйста, вы находитесь на голодовке. С чем это связано? С тем, что, ну, я не могу принимать эти пищи, потому что я рыгаю, у меня болезнь. Я не знаю, что со мной происходит. И чем я... они кормят таким? Да, ну, кормят рыба сырая, черная. Я вам показывал, инспекторам все. Каша вообще, ну, именно дель, дель. Как долго вы голодаете? Шесть дней, да ты уже... Вы, вы написали че? заявление? Нет, я не писал, мне не дают ни ручку, ни листочек, нигде ничего. Я ничего не писал, ни, ничего не говорил. Ну, если была бы возможность, вы бы написали. Ну, конечно, конечно. А вы просили об этом? Ну, конечно, я просил. А чтобы что, что у вас с рукой? Я бы вскрылся позав... вчера. Вчера я вскрылся, вот краник. Вот. Мне никто ничего никакой не помощь. Пять дней мы голодовали, вообще никто к нам не, не подходил, мне вообще никто ничего. То есть вы от Ну, У обед... меня просто такие боли. Или... Да, да, я просто уже ну, я пытался хотел и повеситься, я не знаю, что мне уже делать, потому что ну, ни, ни до кого не докричится, никто не приходит, нигде никто ничего. Вот, Сегодня я уже вот до того зашли, мне уже за говорит, все, готовься на три месяца. Только что сказал? Ну, ну да, ну вот, я выводили, как бы только зашли туда, они меня выводят, говорит, ну все, готовься, говорит, на три месяца. Заведение, когда начальника причастия, да? Да, угу. да. Ну он трусит всего, я не знаю, у меня температура постоянно 37,2, они говорят, ну это так и должно быть. А, а ну замерите здесь температуру камеры? Руки, он синее, все синее, ужас. Ну немного на улице потеплело, а так когда было холодно. А ну, камеры у вообще... эти батареи работали? Да они не работали вообще, батареи. Тут ну, постоянно вот, пацаны сидят, вот, вот, ну Валера сидит уже четвертый месяц. Вообще он в шоке. Он, вот говорит... это вам просто разрешили дополнительно курточки какие-то да подевать, ну, да, ну, чтобы... Одеваем на себя все, что можем. Mm -hmm. Одеваем на себя, что можем, потому что она невыносимо. Также сегодня утром, я говорю, у меня давление упало. Народ стегнули, я говорю, не могу встать, у меня голова кружится. Он подошел, меня штурнул на пол. Все, нару закрыл, матрас забрал, все. Вот у них есть видеосъемка, они все ходят, снимают, то, что им надо. А то, что нам надо, они никогда не снимают. они съемку прерывают именно? Ну конечно, ну вот даже вот для нас, не что надо, они снимают. А не надо, они не снимают. Ну, под дверьми, постоянно вот так вот тихонько подойдут, включат что-то. Просто уже ну, невыносимо. Я уже тут пытался и вешаться. У меня, у меня все руки порезаны. Это я тут уже 12 или 13 раз я вскрывался. Никогда ничего не фиксирует, ни до кого не достучись. Я уже просто не знаю. Я и родным уже говорил. Ну, оно замотано тут. Просто ну, вся рука порезана. Вот. Это... Швы есть? Зашивали? да. Здесь есть врач, который зашивает, да? Ну, тут врач не мало. Валера вчера скрылся, она говорит, ну, я Филишер, я не могу зашивать, ну, угу. надо ждать, ну, мы не можем тебя зашить. Все. У, -у, -у. у меня рекомендация на 98-му. Каждые три месяца у меня гепатит С. Они меня не вывозят. У меня постоянная проблема. Они... Прощу, что у тебя такое? живот болит. А, все, давай. Укол, укололи. А что они там укололи? Он все, ну, все это синяя. Что они колят, я не знаю. Рыгаю постоянно кровью, ну, я не знаю, что. Вы сейчас находитесь в дисциплинарном как долго? Ну, это уже 11 это самое, сутки. А до этого, когда у вас, какое у вас было взыскание? Я в ДПК. В ДПК, а в ДИЗО, в ПКТ, когда последний раз вы находились? Ну, полгода назад. А, а вот сейчас в связи с чем вас закрыли? Потому что 8 часов меня... А, с... закрыли <свят> недоткованная повединка. У меня прошла посылка. В посылке был лук, ну, зажарка жареная. Мама пожарила мне зажарку и залила просто жиром. Но оно ну, видно, что луки. Потому что я не могу их жирные есть, потому что что не съем, у меня сразу болит живот. Они взяли и там, ну, вы, вы, начали выкидывать это самое. Я говорю, ну что вы делаете? Они, да оно не положено, но это все. Все, написали рапорт на тренировочный поединок, 14 суток мне дали. Я уже просто, я не знаю уже, как добиваться, что, ну вот, они запугают. Вот, я сейчас в понедельник поднимаюсь, но вряд ли, что меня куда поднимут. Они меня пихают, то начинают, то зубы поубивают, то еще зведенюк мне кричит, вот хватал мне пару дней назад, где телефон, отдай мне телефон. Я уже не мал никакого телефона. Каждый день 2-5 заходят, вот я сижу в ДПК в 25-й камере. Постоянно переворачивают, ну нема телефона у нас, действительно его нема. Если бы он был, он, его пивом нашли бы. А так, но ну, его нема. Они переворачивают, но не могут ничего найти. Я уже просто, я не, не я уже не знаю, что мне делать. не имеется сторона, я прошу его помощи, они мне приходят они мне ничего не, не говорят вообще. Что со мной? Вот доска, это сегодня вот свежая, Позамазывали перед вами мыши влазят, да, ну свежий. Свежий цемент, это только что да положили. вот, ну вот, угу. ну, вот вот эта доска, она, вот она оторвана. Да Отлично. не надо, я я верю, вот, вижу. Она, она оторвана. Угу не так по-быстрому ремонтик сделали ну, да, ну, стены да. белят как красят все вот цепь оборванная все воды уже вот ну, я вчера глотнул, ну, сутки не ни воды так а что в экран глотнули и что вам его достали че как ну я не знаю если у ходил, они меня вызвали это самое посмотрели сказали где-то в середине там выходит или что я не знаю они меня прошу, что мне больно, вывозите меня на больницу или куда. Они ничего, мне но, ножку, куча таблеток мне. Дают. Я вот шестые сутки на голодовке, они меня закалывают, меня слушают, Рвота, кровью рогаю, не знаю, что со мной. Трусят всего. Они мне давление Они мне ну, давление поднимают и все.